Хороший, Миша, хороший. Вон какая. Завалила. Здравствуй, реченька. Здравствуй, реченька, река. Красавица. Красавица. Приемчик тут сложный. Прокатился Мишка с косогора. Лапки. Смотреть. Ничего не забыли. Чтоб все четко было. Ладно, красивое место. Красотища. Заход уже. Да, вид совсем другой, да? Реки. Вот внутри деревья. Нагнуло. Ручеек попадает. Красивый кедрач. Да, изменилась вообще природа. Изменилась. Ой. Несет прямо на него. Привет, привет, Красная Скала. Привет. Тут наше место поживает. Интересно. Не, как все я положил, так и лежит. Колы все стоят. Более маленько. Поедем дальше. Березка на угорке, да? На Красной Скале. Ну, пока-пока. Сильно упало, да? Если посмотреть по уровню. Смотрите как. Раньше внимания не обращал, что пилиное. Место медведь, олимпийский мишка. История. Показался, видно. Длинная скала. Ну, ночлег у нас сегодня будет здесь. Если что, от дождика укрыться, у нас есть вот такая ель. И дрова. Вот видите, наносы, короче. Тут корень. Будем сжечь этот корень. И вон ту штучку снимем тоже. Чепыжничек этот весь повырубаем. И площадку себе организуем. А вон какая ель-то могучая. Вообще. Ну и сразу тут у нас есть змеи. Кадюки, мы их видели. И я смотрю, белое, это вот, наверное, береста. Сейчас подойдем, посмотрим. Да, это куски хорошей бересты. Забираем. И тут и еще. А вот каменная осыпь рядом. Вороний глаз, наверное. Да, как вот так смотрится. Ну, возьмем немного пистача, так, чтобы оставалось деревцу. Это будет наша постель. Очки туда сложили. И вот так, вот таким макаром втыкаем. Матрасик себе делаем. Сейчас попробуем этот перекантовать корень. Тяжелый, елки-моталки. Попробовал его тяжелого. Ну, вот таким макаром мы его. Потихоньку, потихоньку. Во! Двигается. Ну вот так, ребят. Ладно, сейчас тоже перекантуем. Получается так, как бы стенку сделаем. За корень зацепился, видите. Я его ворочаю, он никак не вылазит. Ну, ребята, пошли. Вот так вот. Ну вот такая у нас штука получается. Видите, вот так лежит. И постелька.
Будем где-то вот здесь, чтобы не рубить, а сразу у нас поленья будут получаться. Будем сейчас пособираем таких дровишек, таких. Подлеска нету. Вот сучки сухие есть у нас в нашем распоряжении. Вот его полностью ломай. Вот эти вот такие сучочки наломаем сейчас для розжига. И наносы, видите, много нанесено дров. Тоже разбираем. Вот первый костерок. Пихтач хорошо, видите, можно было мох положить, но мох стрельнет, он загорится. А пихтач надо, ну, продолжительное нагревание, чтобы он загорелся. Выживание есть выживание. Ну что, сделаем уху тогда? Ну, наносы, видите, дрова сухие, хорошие, и рубить не надо. Наш горит, хорошо, вид замечательный. Одну лисину нашли, вон какая коряга, с какими-то этими, и вон лежит, хорошая. Ну, ее маленько надо будет подрубить, наверное. Но, и видите, наносу тоже много. Корягу притащили. А углей у нас, посмотрите, как классно все. То тоже можно спокойно рубить. По-моему, сухая она. Вырубили шест и колышек. Рогатинка вот такая. У нас греет. Все примерно получилось. Вот так. Тут вообще темень. Отрубим небольшие такие. Все, короче, решено было пополам и рубить. Сейчас зарубим. Перерубили. Все четко. Сейчас оттащим это все дело. Контролировать. То расползется, может быть пожар. Это должен четко знать. И мы их разрубили. А это у нас все закипело. Все четко, все это снимаем. Вот так. Готово. Туда сейчас закрошим. Картошечка готова. И берем жирки, печень от щучки. Загружаем туда. Глаза побелели. И значит готово. Стало холодать, одеваемся. Ну вообще уже ничего не видно. Но уха готова. 11 часов, видите, уже сумерки, короче. Сейчас поедим. Да спать надо ложиться уже. Примерно наш быт вот такой. Ну, вот ноги. Костер сильно не нужно. В 11 часов уже сумерки. Комара без разницы. Федорович говорил, в 12 часов они пропадают. Ну, может быть. Вот стреляет так хорошо. Надо хороший отбойник ставить. Надо не забыться, не засунуть туда ноги. Это да. Проснулись, поделали костерок. Ну и дальше спать. Если сводится, не сводится. Нет, даже. Темнота еще, короче, ребята. Ладно, встали, в туалет сходили. И пошли. Ну вот что осталось от костра, утро. Вот такой вид, елки-моталки. Вот так. Спали под курткой, курткой укрылись. Ну хорошо, так удобно. О, кричит. Ястреб или кто? Ну у нас вот так будет защищать наша елочка, красавица. Что-то там происходит. Таежное жилище. Ну, вот так все. Он какой уже
здоровый. Куртка может сгореть, да?